Всем привет! Сегодня хочу рассказать вам о таком классном средстве. Это барага и амарант. Это классное средство. Я вот сама начала принимать, и плюс еще мой сын тоже принимает. Я принимаю, потому что я аллергик. У меня летом начинается аллергия на жару. Я начала вот сейчас в профилактических дозах принимать, чтобы летом потом не мучиться. Это масло барага и амаранта, источник незаменимой омега-6 гамма-линоленовой кислоты из масла барага и амаранта. Вот это именно омега-гамма-линоленовая кислота, она как раз действует как противоаллергическое и противовоспалительное средство. Она вот также убирает, вот у кого проблема аллергики вот с кожей, атопический дерматит, такой корочкой покрываются, когда либо вот такая сезонная аллергия на пыльцу, допустим, либо на пыль, вот кашель начинается, сопли, слезотечение, вот это тоже все убирает. И плюс вот этот еще препарат, вот как он выглядит, ну это такие капсулки с маслом внутри, вот, они от кашля и от першения в горле тоже очень хорошо помогает. Вот у меня как раз сын болел, я ему давала, очень хорошо помогает. Поэтому, девочки, очень всем советую. Очень много классных отзывов. И даже у меня в чате многие девочки уже, кто принимал, писали. Берите, аллергики, всем советую. Вот это классное средство. Натуральное, по сравнению с аптечными препаратами. Очень классный эффект. Берите.